К. К. Скажи, мы по-китайски, может, поймем. Поматерили на китайском, но ничего страшного. Какой ужас. Что это? Ребята, всем привет! Вы на шоу «Без слов». Сегодня у нас очередной выпуск бомбезный, потому что он насыщен очень необычными участниками, на мой взгляд. Справа от меня Ян, наш резидент Inside People, и, как вы видите, очень стильный, крутой пацан Ян. Я живу в подвале. Он живет в подвале. Слева Кьюбин, студент из ДУФУ. Он не живет в подвале, у них есть общага. Сегодня постараемся вас удивить в том же формате шоу «Без слов». Я уже подготовил эти самые слова. Правило то же самое, если вы их еще не знали. Это значит, вы объясняете словами, точнее губами. Мы не показываем действием, либо не говорим вслух. Мы губами, шепотом объясняем сопернику, у которого сидят наушники с громкой музыкой, какое-то слово. Он должен их отгадывать. Если ты плохо объясняешь, что он не может отгадать, я тебе даю одну маршмелку, ты ее жуешь, но не глотаешь. И дальше объясняешь. Хорошо. Посложнее становится. Все, ребят, мы готовы начинать. По традиции мы играем в игру Суефа, камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Раз, два, три. Держи наушнички. Я включаю свой волшебный таймер 3 минуты. Кстати, это тоже одно из наших правил. По 3 минуты дается на каждого участника на объяснение слов. Все, Кьюбин, начинай. Клубника. Клубника. Лом, дом. Губами шевели более же. И умный. К. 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 Да. Г. Х. Х. Это плохое слово. Нет. Кулинар. К. Первое К. Ку. Следующий буква какая? Лу. Купить. Ку. Лу. Клу. Кутуз. Держи. Следующее слово, давай. Какое слово? Остров. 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 Отлично. Кажется, там был переход на припев. Куст. Куст. Кусты. Один. Куст? Да. Отлично. Давай. Викторина. Викторин. Интернет. Викторина. Первая буква В. Вешалка. Следующий. Давай. Сноуборд. Сноуборд. Сломан. Слон. Соломон. Трубочка. Сноуборд. Сандали. Сланцы. Стоп. Скажи, мы по-китайски, может, поймем. Чел. Давай. Не понимаю вообще. Агент. Да. Агент. Аист. Ангел. Архангел. Агент. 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 Не, ну нормально. Ну, парочку-то слов-то угадал. Сколько я отгадал? Ну так мы тебя немножко поматерили на китайском, но ничего страшного. Потом в выпуске узнаешь. Тут были, знаешь, какие слова? Куст ты угадал. Клубника он первый тебе пытался объяснить. Какой ужас. Викторина еще была. Сноуборд сейчас был до агента. Итак, мы переходим к раунду номер 2. Кьюбин уже готов. Я нажимаю свой волшебный таймер, включаю ему музычку, открываю свой словарник. Ветер. Фастфуд. Плавать. Нет. Воздушное. Окей, следующее. Молоток. Молоток. По. Мо. Во. Мо. Во. Мо. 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 Ло. Ло. Ток. Ко. Почти. Молоток. Молодо. Молоток. Молоток. Да, молоток. Планета. Планета. Пист. Планет. Планета. Блины. Сердечек. Что показал? Планета. Огромный такой вот круг такой большой. Мы там все живем. Первой буквой. П. П. Пла. Пля. Пла. Что это? Давай магазин. Магазин. Это точно, да. Магазин. Это купить там можно. Мармеладка. Ну да, магазин. Молодец. Да! Давай другое слово. Правда? Университет, давай на концовку, он там учится в нем. Университет. Корица. Курица. Что было? Университет, а не курица. Начиналось все с ветер. Ты был рядом, ты воздух, он тебе ветер, дует. Молоток, я понял, я ему включил паузу на секунду. Молоток.
Да, потом был планета Я П. тебе показываю, что мы там все живем, планета. А до университета был магазин. Он тебе тычет, типа, где это купить, где купить? Ну ладно, ничего, понимаем, конечно, все-таки языковой барьер это идеально сложно Ну, было преодолеть. неплохо, пару слов отгадали. Нормально. Вот, ребят, такой получился у нас специфический выпуск, в принципе, довольно интересный, поэтому тоже не забывайте написать комментарии для ребят. Спасибо, Ян, что пришел. Спасибо, Спасибо, что Кьюбин. пригласил, Паш. Да, что выпустили с пары или ты с ней сбежал. Все, смотрите выпуск, ставьте комментарии, жмите ракетку. С вами были ребята и я, папа, Паша, папа Победа. Янчик, шоу без слов. Всем пока. Пока.